Я вчера видел раков по 5 рублей, но больших. Ну, как вы догадались, речь пойдет у нас о раках. Значит, что мы делаем? Я заранее уже как бы подготовил немножко все. Значит, смотрите. Прежде чем раков сварить, их нужно положить в чистую воду примерно где-то на час. Для того, чтобы они ее пьют, через себя пропускают, немножко очистились. Но тут есть несколько нюансов и несколько рецептов, у каждого свой. Я в эту воду добавляю, ну вот смотрите, 5-литровый казан. Да, вот здесь раки. То есть я высыпал сюда раков. Здесь, наверное, штук 20 килограмм. Раки хорошие. Смотрите. И они там по категориям как-то делятся. Первая, вторая, там третья. Я не знаю. Я вот пошел, выбрал. Вот мне такие понравились. Это хороший рак. Это довольно крупный рак. Вот. То есть мы заливаем чистой водой. Где-то я залил его на полчаса. Потом вот сюда, ну сколько здесь, 4 литра воды где-то. Пол-литра кефира я вылил. Вылил где-то сюда пол-литра кефира. И они стояли еще полчаса. То есть в итоге час. Получилось полчаса они в воде и полчаса вот в таком кефире. Вот. Что мы делаем дальше? Дальше я их просто сейчас вывалю в раковину. И буду чистить. Сейчас я покажу, как рака надо чистить перед тем, как варить. Это, конечно, немного жестоковато, но что сделаешь? Они для этого созданы, чтобы мы их кушали и наслаждались. То есть мы берем дракона. Вот он какой красавец. Нам нужно, вот здесь у него проходит кишка. Ну, понимаете, да, какая кишка, она там не совсем хорошая. То есть нам нужно от нее избавиться, чтобы в процессе еды мы там не ковырялись, ничего не выбирали. То есть вот у него на хвосте, вот смотрите, хвост я распушил ему. Вот, берем средний вот этот плавник. Вот кишка под него как раз идет. И вот таким вращательным движением в обе стороны его отрываем, и вот он с кишкой вылез. Вот так рак чистится. И кидаем его назад. Вот и все. Сейчас я их всех почищу и покажу дальше, что делать с ним. Итак, я высыпал раков пока в раковину. Налил в казан чистой воды. И сюда мы отправляем, что мы используем для варки. То есть половинку болгарского перца. Вот так я его на кусочки просто порвал. Мы его отправляем сюда. Половинку моркови. Вот так тоже на 4 кусочка и сюда. Используем, это обязательная приправа для раков, можно сказать, без этой приправы раки не раки. Семя укропа, или можно просто вот зонтики сушеного укропа, именно сушеного. Вот сюда насыпаем пообильнее, оно его не испортит, да, все вот так вот. Вот. Ну и кто как любит посолоней, не посолоней, я люблю посолоней. Кстати, вот мясо рака соль особо не берет. Вот сколько рака не соли, вот шейка, клешни, они не очень соленые будут. Соленый будет вот сам сок в нем. Вот. Ну, в принципе, вот сколько здесь? 3 литра воды, 3,5, да? Я где-то вот 3 вот таких столовых ложки с горкой соли сюда высыплю, даже, наверное, 4 ложки. Вот я люблю вот так. Вот. И вот это все сейчас будет у нас закипать. Тем временем я пока почищу раков. Как чистить, я уже вам показал. Пока вода закипает, немножко о том, как выбрать раков. То есть, ну, основное условие что? По размерам вы смотрите сами. Потому что, ну, чем крупнее он, тем дороже. Я еще раз говорю, он там по категориям разделяется. Там первая, вторая, третья категория. То есть, чем меньше категория, по-моему, тем рак крупнее. Но я их так не различаю, честно. Просто я подхожу и смотрю, какой меня устраивает. Вот этот рак, вот. Ну, это вполне приличный рак. Вполне.
вполне, даже очень вполне хорошенький рачок. Вот он не будет пустой, он будет полный. Когда рак сильно крупный, все равно вот тут полости пустые получаются. То есть там мясо есть, но оно не полностью заполнено. Вот это будет хороший рак. Как выбираем? То есть основное условие покупки рака, он должен быть живой и активный. Вот видите, вот он шевелится они. Он должен быть живой и активный. Если рак не двигается и как сосиска висит, то есть он вот взяли его, он клешню не опустил, он ногами этими своими вот этими членами он не двигает, ничего, ну он дохлый рак, короче. Его варить нельзя. Даже если вы взяли рака, он был живой, вы принесли его домой, бах, а он уже все. Его тоже варить нельзя. И я даже не использую раки, которые уже, как говорится, на подходе. То есть он никакой, его поставишь, положишь, вот окинешь, он там еле-еле что-то там шевелится. Ну, я не рискую, нет. Рак должен быть активный, живой, свежий. Это основное условие. А по размерам любые. Такие, ну, кому как по карману. Вот эти раки я брал по 800 рублей за килограмм. В килограмме 20 штук. Вот. Вот и все. Это основное условие. Драконы. Вот это по драконистее будет. Итак, вода у нас закипела. Включим вытяжку. И забрасываем туда рака. Рака варим только живого. Он должен быть только живой, никакой иначе. Иначе нам удачи не видать. Можно попасть так с ним на горшок, что ой-ой-ой, очень надолго. Итак, кипящую воду кидаем рака. Это жестоко немножко, конечно, но это так, по-другому никак нельзя. Вот. Что делаем дальше? Дождемся, пока рак закипит. И варим его 7-10 минут на сильном таком кипении. Вот раки закипели. Вот так это выглядит. Вот в таком режиме мы их варим 7-10 минут. Можно немножко вот так их поколбасить немножко. Вот, видите, немножко вода такая стала беленькая. Это из них выходит кефир. Это очень вкусно. Раки сами по себе вкусное блюдо, но вот когда сделано вот так, по вот такому рецепту, это вдвойне вкуснее. Но рецептов на самом деле готовки, их очень много. Там кто-то что ложит чеснок, лук, там очень много. Я готовлю вот так. Все, варим 10 минут. Вот, наши раки варились 10 минут. Вот они в таком вот сейчас такого прекрасного красного вида. Ох, драконы. Все, выключаем. И надо дать теперь им настояться. Закрываем крышкой. Ну, минимум минут 20. В идеале 40 минут, час. Все, просто с огня его убираем. И настояться им. Ну, в нашем случае пусть полчаса хотя бы постоят. Итак, наши раки готовы. Они постоялись. Настоялись. Вообще удачные взял экземпляры. Очень удачные. Смотрите, какие. Вот так они и выглядят у меня в казане. Вот, и теперь просто их выкладываем в блюдо. Ну, можно там уложить красиво, посыпать сверху зеленью. То есть все. Я заморачиваться не буду с этим делом. Просто их выложу. И пойду кушать и пить пиво. Вот. Вот и все. Пожалуйста, приятного аппетита. Попьем пивка сейчас. Еще один нюанс. Смотрите, очень часто ведь продают раков вареных.
И очень часто люди покупают раков вареных. Я никогда вареных не покупаю. То есть я варю всегда сам. Ну, так надежней. Как определить, был ли рак сварен живым или уже когда он, так сказать, загнулся? То есть берем рака. Смотрите, вот сваренный живой рак. Видите? Видите, как у него поджат хвостик, шейка? Ее разжимаешь, она раз назад. Разжимаешь раз назад. Если рак был сварен в дохлом состоянии, вот эту шейку, вообще все его члены, вот эти, это же членистоногие, можно будет разложить как вам угодно, то есть поставить вот так красиво, да, вот вы берете шейку вот так вот, она будет стоять, вот так, то есть без напряга на какого-то, а здесь бросаете, она раз назад возвращается, это вот живой рак, вот, пожалуйста, вот. Понятно, да, если рак был сварен дохлым, то шейка, она будет свободна. Она не будет назад возвращаться. То есть сделаете ее вот так, положите, она будет вот так ровно лежать. Все. Ну, вот так, как-то так. Все, до свидания, подписывайтесь на канал.